спортсмены, тренера, добро пожаловать на международном турнире WF Pro Fight. Скажу, сегодняшние пары, 21 пара боев, из них один за титул в тяжелом весе, это Хантураев Мурод, выступает против бойца из Украины. А мы напоминаем, что в прошлом году в Волжской области, город Карасуйском районе, Тураев Мурад стал чемпионом в этой лиге. Передаю слово нашим гостям из Узбекистана. Ассаламу алейкум, Кыргызелер. Рад вас всех приветствовать, гостей, участников. И я действительно всегда горжусь, что являюсь основным и стратегическим партнером данной организации. Желаю красивых, достойных боев и пусть победит сильнейший. Спасибо вам, ассаламу алейкум. Итак, данный турнир официально объявляю открытым. Внимание всем на флаг. Что ж, ну и перед началом наших боев я хотел бы представить вашему вниманию наших боковых судей. Итак, боковой судья Эмильбеков Азат, мастер спорта по боям без правил, судья национальной категории. Ваши аплодисменты! Судья национальной категории по боям без правил Бекишев Ариет. Мастер спорта по боям без правил, судья национальной категории Эмильбеков Азат. Ну и главным судьей сегодняшнего вечера будет являться Эмиль Павдолонов. Ваши аплодисменты. Приглашаю в октагон рефери сегодняшних боев, судья международного класса, мастер спорта по боям без правил Ашрaf Садык. Что ж, ну и бойцовская лига WEF Pro Fight 16 предлагает вашему вниманию первый бой в весовой категории до 57 килограмм. Первым в октагон приглашается Шалы Азмеев. Здравствуйте, уважаемые зрители! Рад приветствовать вас на площадке Strong, Республика Кыргызстан, город Бишкек. Турнир WEF Pro Fight совместно с Азиатской бойцовской лигой проводится Ахмат. К вашему вниманию сегодня будет представлено весьма-таки неплохое количество бойцов. В общей сложности 21 пара. На данном турнире будут биться бойцы не только местного созыва, но и бойцы из России, Украины, Казахстана, также из Таджикистана. Ринг-анонсер пригласил первую пару участников данного поединка в весовой категории
до 57 килограмм. Это боец из Кыргызстана Шерали Улу Аделет и его соперник из Казахстана Орунбаев Бектур. Его оппонентом в октагон приглашается Орунбаев Бектур. И вкратце мы расскажем, дадим небольшую информацию о бойцах. Боец из Кыргызстана Шерали Улу Аделет провел 3 боя на профессиональном ринге. Из них 2 одержал победу и 1 у него ничья. Является мастером спорта по боевому самбо. Представляет спортивный клуб «Ихлас». Ну, что касается его соперника, Орунбаев Бектур, представитель Республики Кыргызстан, я извиняюсь, представляет известный клуб Джашкуч. Боец имеет на счету 2 боя, из них он одержал 2 победы. В принципе, по рейтингу очень равные бойцы, а мы ждем боя. Итак, перед тем, как начать этот бой, я хотел бы объявить 3-го бокового судью. Сегодня им будет Ник Рамазанов. Рамазан, друзья, ваши громкие аплодисменты. Мастер спорта по боям без правил, судья национальной категории, чемпион WEF. Итак, объявляю бойца в красном углу. Победитель турнира Колизей Москва, чемпион по грэпплингу и боевому самбо, город Москва, Шамуил Аделет. Боец в синем углу, победитель открытого турнира по панкратиону, город Москва, 2 боя, 2 победы, Орунбаев Бектур. Итак, бойцы, центр. Больше чемпион, затылок не пинаем, область не пинаем, не бьем. Покажите по уровню бой, по бокам. Судьи, первый раунд. Время. Боец готов. Боец готов. Бой! Первый раунд. Итак, рефери дал команду. Бойцы приступают. Обоюдная атака ударами лоу-кик. Ну что ж, дорогие друзья, смотрим на бои. А я еще раз напомню, что комментирует этот бой президент Азиатской лиги Ахмат Надыр Кадыров. И также главный комментатор данных поединков, вице-президент Всемирной Федерации ВЭФ Талан Джаманаков. Сейчас мы наблюдаем активные действия обоих спортсменов. Проводится тейкдаун со стороны бойца клуба Джашкуч, но, к сожалению, он не успевает законтролировать захват. И бой продолжается дальше в стойке. Достаточно насыщенно начался поединок. Бойцы обменялись интенсивными ударами. Прошел удар со стороны Орунбаева Бактыра. Жесткий обмен ударами.
Пропускает Орумбай Абакыт. Удушение пытается сделать Шералула Адилет. По всей видимости, удушение у него получается. Орумбай Абакыт всячески пытается выйти из этого положения. Встает на мостик. Паузу поймали оба бойцов. Рефери дал команду встать. В атаку пошел Шералула Адилет. Хайкик провел Орумбай Абакыт. Достаточно насыщенно идет поединок. Бойцы оба обмениваются ударами. Оба бойца, как мы видим, немного подустали, но все равно продолжают поединок. Оба бойцы также опять продолжают обмениваться ударами, но концентрированно и более точнее сейчас попал удар Шералула Адилета. Но, к сожалению, он упустил свою возможность подойти и дальше продолжить свои технические действия стойки. Представитель бойцовского клуба Джашкуч проводит бросок. Неплохой бросок. Итак, оба бойца показывают отличный бой. Немного подустали, закончился первый раунд. Уважаемые друзья, давайте громко поаплодируем нашим бойцам. Все-таки очень сложно выступать первыми, и хотелось бы напомнить, что сегодня бойцы будут проводить трехраундовые бои по 5 минут. Бойцы в октагон! Бойцы в октагон! Второй раунд. Ну что ж, друзья, начался второй раунд. Как мы видели, первый раунд выдался очень легкими отменами ударов. Давай, сечтейби. Нормально. Екі жол хотя бы. Екі жол, Удар хайкик проводит боец клуба Джашкуч, но, к сожалению, не достигает цели. Но, тем не менее, удары, наносимые рукой,
достигает своей цели. И также он получает ответный контрдействие от своего соперника. Тейкдаун Омурбаев Бахет, но обратно же оказался в неудачном положении, не смог развить успех. Добивает Шералула Адилетова снизу. В глухую защиту уходит Омурбеков Бахет. Пытается добить, защищается. Ну вот талант, если вы заметили, он пытается добить, к сожалению, он не фиксирует захват спины, и он, как бы сказать, просто сейчас из-за нехватки опыта наносит непонятно какие-либо удары. Я согласен. Возможно, из-за недостатка опыта, а возможно из-за поспешности закончить бой. Остановил бы судья и... Да. Проиграл Бахет. В этом бою выигрывает Шералула. Достаточно хлесткий, жесткий бой. Очень колоритный бой, хотя, да, видно неопытность бойцов, недоработка определенных приемов, как в стойке, так и в партере, но, тем не менее, публика, как бы сказать, довольна увиденным первым боем. Как мы напоминаем, первые 6 боев идут в андеркарде, поэтому здесь в основном дерутся те бойцы, которые либо начали карьеру в совершенно недавнем настоящем, либо покорив какие-то вершины в любительской карьере, переходят в профессионал. Вы можете наблюдать на YouTube, ну и на канале КТРК Спорт. Что ж, в этом бою во втором раунде на первой минуте 36-й секунде победу одержал техническим нокаутом боец из синего, из красного угла Шералула. И вот рефери поднимает руку победителя, представителя клуба «Ихлас». А его сопернику пожелаем удачи и надеемся, что он поработает над своими ошибками и, как бы сказать, реванширует свой проигранный бой. А мы идем дальше. Ринг анонсов в скором будущем, я так предполагаю, уже вызовет вторую пару данного турнира.